Сегодня сусветный день распаусюживания информации об аутизме. Таким шином громадство имкнется лишний раз протягнуть увагу до проблемы, якая с каждым годом становится усе актуальней. К этому дню было просвещено и мероприемство под названием «Дети особливой планеты», организованное громадской организацией «Особливое диатинство» и Брестским областным центром коррекционно развивающего научения и реабилитации. Рассказывая Людмила Салдина. Я не глядят у вочы не хочуць с і на и на угол, и контакт. Любую спробу проникнуть в их свет справляют забурением. Это утысты. Людей с таким диагнозом с каждым годом становится ўсё больше. Сейчас вот в нашей Брестской области детей с аутизмом, которые обучаются по специальным программам образовательным, более 80. Конечно же, большинство из этих детей, они нуждаются в очень серьезной социальной адаптации. Большинство из этих детей находятся в центрах коррекционно-развивающего обучения и реабилитации. На самой справе таких людей значительно больше. Просто не все извертаются по медицинскую и психологичную допомогу. Многие батьки не ожидают успринимать аутистичный статус своего детяти. Самое главное начать вовремя заниматься, коррекцию и все. Принять ребенка чем раньше, тем лучше. Такого, каким он какой он есть. Другим он уже не будет. Уже пятый год у Брэйстиснуе громадская организация особливое дятинство, якое объединяет семьи с детьми-аутистами и оказывая им допомогу. По кулю объядная не таких коля сорока. В нашей организации есть 15 специалистов, которые работают. Это психологи, дефектологи, логопеды. Мы работаем, в общем-то, оказываем психологическую, и юридическую, и консультационную, в общем-то, все виды помощи. Головная же допомога аутистам потребна от громадства. Для этого батьки и специалисты избираются разом, как раз заявить. Аутисты не такие, как усе, але от них не требует отгородживаться. Их варто просто принять у своей шерохи. Людмила Салзна, Александр Сивицкий, областные новины, Брест.